Короче, ребята, мы подумали и решили. Короче, он стоял в ту сторону. Ну, там, видите, и это, у нас пожитки-то здесь находятся все. Перевернули вот этот отбойник трухлявый в эту сторону. И все, вот видите, горит хорошо, классно. Медведь ходит, рыба клюет, дождь идет. По-другому не бывает. Будет солнце, рыба не будет клюшевать, медведь не будет ходить. Будет все по-другому. Черемши вон поля, видите. Ешь, косой коси. Ну, вот сейчас правильно мы сделали. Над нами, видите, елка. И под елкой развели. И дождик не проникает, и тепло.